Александр Сергеевич Пушкин, «Зима». Зима, крестьянин торжествуя, на дровнях обновляет путь. Его лошадка снег почуя, плетется рысью как-нибудь. Бразды пушистые взрывая, летит кибитка удалая. Ямщик сидит на облучке, в тулупе, в красном кушаке. Вот бегает дворовый мальчик, в салазке жучку посадив себя, в коня прямо на них. Шалуныш отморозил пальчик, ему и больно, и смешно. А мать грозит ему в окно.